Вот автомобиль 0352 стоит с нарушением. Вот мы видим перекресток Ушакова-Пугачева. Вот. Только что проблесковых маячков не было включено. Добрый вечер. Инспектор, а куда вы? Добрый вечер. А чё вы не общительный такой? Что с настроением у вас? Пишите камеру, будем общаться. А на камеру? Чего? Вот видите, как вы без слов понимаете. У вас заходы, вас попросили не пускать народ, а вы поставили, ну не знаю, вас не видел, по крайней мере, вот этого молодого человека видел, что стоял здесь буквально 1,5 часа назад с нарушением. Машина стояла, правильно? Без проблесковых. Ну аж если всегда же соблюдать закон. Конечно. Правильно. Ну хорошо, не буду вас отвлекать тогда. Успехов.